товарищи, друзья, всех приветствую. Что, еду на загрузку. Грузиться, да, правильно догадались. Кирпичом с Дубенок на Казань. Вроде бы пообещали, что сегодня загрузят. После того, как приедут, в течение 2 часов меня должны загрузить. Это так мне руководитель сказал. Не знаю, конечно, как это будет. Еще, наверное, и забыл, что там они работают в одну смену только. В 6 часов, наверное, последнюю машину запускают. И все, и больше не грузит. Ну да ладно, ехать мне сколько туда? Час, побольше. Время 15:02. Ну и ладно, что буду сейчас забегу на родничок, водички налить. Водичка как бы закончилась. Наберу водички и что дальше. Что же, ладно, всем добра. Все будьте здоровы. Двигаюсь до родника. С родника на Дубенке. Приезжаю к заводу, пока машин не видно. В понедельник машины уже стояли вот отсюда, от поворота. Бывает и отсюда, вот от Лукойла стоят тоже. Но пока я никого не вижу. Но вот уже там я вижу, что машинёшки есть. В прошлый раз вот отсюда вот стояли. То есть где вот сейчас Мерседес самосвал едет, уже с этой стороны, с правой стояли. Вот уже народу здесь много. Значит, я буду стоять здесь. То есть сколько же машин получается у нас? Так, очень много, в принципе. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 или 8. Либо я 8. Нет, я либо 9, либо 10. Как-то так. Все, буду сейчас звонить продавщице и все уточнить. Время 16:14. Посмотрим, как через 2 часа меня загрузит. То есть 15 минут 7 я должен отсюда уехать. Звоню. Ребят, позвонил продавщице. Документы на меня есть. Посчитал я. 9 получается. Сегодня в ночь будут грузить. Узнал я у продавщицы. То есть в любом случае меня загрузит. Только вопрос времени. Во сколько это произойдет. Глину возят сюда на завод. Что я хочу этим временем подмести в кузове. То крошка здесь. Сейчас покажу, какие гранулы. Опа. Вот они, вот такие вот гранулы. Полиэтилен. Вот. Бок открыл. Вот видите? Сейчас я туда прям в щелочку и смету все. Что значит? Подметаю и жду погрузочку. Ребята, ну что, время 23:00. Заехал я на территорию завода, на площадочку вот Рязанского загрузили почти, еще осталось
этого палета. И потом будут грузить меня. 20 пачек у меня будет. По весу должно быть все нормально. Как бы. Что, буду ожидать погрузочку. Выйду и на Лукойле сразу лягу отдыхать. Как там дальше будет, без разницы. Как проснусь, так поеду работать. На улице морозец спал, но все равно как прохладно, ветрено. Так что директор звонит. Что, гружусь и выезжаю на Лукойл. Дорогие друзья, всем доброго времени суток, доброе утро. Добрался я до Ульяно-Карлинского. Время на данный момент 8:27, московская. На улице творится ужас, метель. На камеру, конечно, не видно, но очень и очень сильно метет. Дороги не чистятся. Вот потихонечку крадусь. Загрузился я вчера, поскольку где-то без 10-12, наверное, выехал на Лукойл. В Лубенках там сразу же лег. Никуда не поехал. На 7 часов будильник завел. 7 часов проснулся, попил мед и вот еду на данный момент. Так что не знаю, как я сегодня успею выгрузиться или не успею. Как погода. Все зависит от погоды. Как я еще раз повторюсь, у природы нет плохой погоды. Да на нас, на русских, как бы и не угодить. Жарко, плохо. Мороз очень плохо. Метель подула вообще никудышно. Вот как-то так. Вот едет грейдер. Догнал я. Чистить надо будет его. Обязательно обгонять. Пока не могу. Пока я тут с речки. И тут так с подъемцем. Видите, как метет, особенно когда вот встречки пройдут. Вообще ничего не видно. Так вот. Как в тумане. Сейчас вот 3 легковых проходит. После 3-й можно будет работать, обгонять. Так вот. Ну что, двигаюсь. Пока до Ульяновска, а там дальше до Казани. Доехал до Ульяновска. Вот там спереди кольцо. Вот. Снег так не прекращается, так метет и идет. Решил попить кофе. Пряничку у меня здесь. Вот что-то по рации говорят, где-то дорогу перекрывают. На Сызрань перекрыли в связи вот с этим, со снегопадом. Только не знаю, там подъемов-то особо нету, но не знаю. Сказали, инспектора перекрывают дорогу на Сызрань. Ну не знаю. Так у нас будет, что как будет, так будет. Пью кофе и двигаюсь дальше. Ребят, заехал в Татарстан. Думал, может быть, получше погодка будет, стихнет. А здесь, оказывается, еще
интереснее. Впереди меня идет фура буквально в 200 метров. То есть ничего как бы не видно. Идет здесь, больше метет метель, пурга. Но здесь хоть обочины чистят, дорожники попадаются. Сейчас вот думаю, как бы еще в Казань заехать. Возможно, такой вариант, что ее и перекроет, не будут запускать только ночью. Но это уже как будет, как говорится. Мое решение все равно ничего ни на что не повлияет. Еду сейчас до Мещерякова. В Мещеряково буду обедать. Время 10:57. Как раз пока подъеду. Вот сколько мне здесь до Буинска стоит знак. 17 километров. Как раз нормально будет. Время будет где-то 20 минут 12. Буду кушать. Что, двигаюсь дальше. Продолжаю свой рабочий день. Ну что, остановился я, как и говорил, Мещерякова. Стояночка в кафешке Роза. Погода так, конечно, и не утихает. Поставил супик греть. Пока сделаю обходик. Посмотрю, что и как. Все здесь замело. Так вот. Тоже все в снегу. И нургачи все на месте. Все гожо. Все прекрасно. Все в снегу. Опа! Супикуха. Здесь вот какая шапка. Смотрите, сколько снегу, какой нарост. Возьму сальцо, достану. Супик греется. Я возьму сальцо из ящичка. Вот оно у меня. Сальцо. И пойду кушать. Фух. Смотрите, ребят, за КДМ-кой иду, вообще ничего не видно. Как бы это сшибает, что надуло, и вообще ничего не видно за ней. Встречку ничего не видно. Подальше нужно отъехать. То есть непогода так не отступает, не прекращается. По рации запросил, говорит, то же самое до самой Казани. Ничего, никаких изменений. Здесь какой-то циклон, видимо, пришел. Что ж, будем потихонечку добираться. Самое главное, еще раз повторю, чтобы дорогу не закрыли. А так все нормально. Наедем потихоньку. Я так понимаю, еще хотят сегодня выгрузить меня. Видно будет. Ребята, вот и первое ДТП. Кому-то пришло несчастье, горе. Ну тут не сильно, но все равно не это неприятно. Очень даже неприятно. Вот. Как-то так.
дальше. Казанская объездная. Метель так не прекращается. Ждет и ждет. Заказчик мне прислал сейчас смс. Александр, не торопитесь, кран будет завтра в 7 часов утра. Позвоню ему сейчас, говорю, ну как же, вот торопил меня с вчерашнего вечера. И вдруг такая, хоп, палки в колеса. Не торопитесь, кран будет в 7 утра. А у нас, говорит, снегопад только начался 2 часа назад. Я говорю, ну вот, а я всю дорогу по снегопаду как бы еду. Ну не то, что тороплюсь, конечно, поторапливаюсь. Вот. Самое главное мне сейчас забраться на место. Он говорит, можно встать и как бы с утра уже, чтобы первый я был. Он говорит, в любом случае ты будешь уже первый на завтра на выгрузку. Вот, буду заезжать с Мамадышского тракта, а на 4-м светофоре повернуть направо, он говорит. И около Регины можно, около отеля сходить пешочком, говорит, там прогуляться 100 метров. И все, эта площадочка, говорит, увидишь, куда нужно будет встать. Как-то так. Я спросил город, говорю, еще не перекрыли у вас? Он говорит, нет, не перекрыли. А то обычно здесь у них как снег, так все город перекрывают. И запускают большегрузы только ночью. Все, двигаюсь на место выгрузки. Ребята, забираюсь на место выгрузки. Сбегал, посмотрел, где мне нужно выгружаться. Конечно, очень интересно. Забраться бы сейчас еще туда. Было бы вообще здорово. Блин, вот одну машину попросил. Проехал вперед, другая встала. Ладно, как раз пришли. Мне надо еще дальше. Девушка понятливая. Все отъезжает. Хорошо. Вот смотрите, куда я заезжаю. Какие дебри. Вот сейчас нужно повернуть налево. Да, не знаю только, как это все произойдет. Не провалиться бы только. Ух ты! И с разгончика. Забор бы не увести. Да. Вот так вот как-то. Вот так вот я встану и все, и нормально. Все. Больше я уже не тронусь до завтра никуда. Вот знает стройку. Вон там кирпича сколько навезли. Еще будет 4 машины. Все, что сделаю, сейчас схожу обходик и буду отдыхать. Все, я прибыл, все, я на месте, все нормально. Слава Богу. Товарищи, друзья, всем доброе утро. Доброе утро, Казань. Налил кипяточек, мед. Вот, приехал трактор, начинает чистить дорогу, площадку. Так вот. Сейчас отчистить все и должен прийти будет кран. Будем выгружаться. По поводу погрузки пока еще, как обычно, ничего неизвестно. Снежка навалило очень много. Вот.
что, буду, значит, пить мед и выйду на улицу, наверное, к трактору. Всем доброе утро. Хочу попробовать переехать сейчас сюда, встать на чищенное, чтобы здесь трактор тоже почистил. Не знаю, конечно, как это получится. Смогу я тронуться или не смогу. Но буду сейчас что-то пробовать. Может быть, что-то и получится. Мне как бы и надо туда правее прижаться. Значит, сейчас попробую, как это вообще получится и как это. Ух ты, провалился, что ли я? Как-то потихонечку, помаленечку будем пробовать выезжать. Как-то потихонечку. Резина пока буксует. Пока холодный, может быть, пойдет, думал. Нет, не хочет. Еще хуже только сделаю сейчас. Блокировочку. С блокировочкой тоже не идет. Нет, не хочет. Зря, конечно, я это сделал. Ребят, ну что, вот пришлось песка сыпать. Столько нормально мы здесь насыпали. Вот. То есть в этот погрузчик в ковш нагрузили и лопатами уже здесь раскидывали. Выгрузка у меня идет полным ходом. Выгружает этим же погрузчиком, который снег чистили. То есть вот он ковш скинул. Не ковш, а как он? Ну, ковш какой-то тоже, да, получается, это ковш. И зацепил вилы. Начинает выгружать меня. Все как бы нормально. Вот он, GCB-шкой. Выгружает GCB-шкой. Вот здесь будут дома. Снеговик маленько он счистил. Таким вот образом. Что, выгружаюсь и жду звонка.